Всем привет! Сегодня мы будем играть в игру Метель, и мы начинаем. Так, что он говорит там? Ладно. Так, яркость на максималке, на максималке. Нужно выбираться отсюда. Смотрите. Наша цель — найти молоток. Вот он, молоток. Все, идем. Наша цель мы... Да. Твою же мать! Да, можно сразу забегать в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Забираем. Все. Закрываем. У меня явно очень мало предметов. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Немножко. Прям. Рекламу. Черт. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Показалось. Ну-ка, давай. Ну или давайте, может, найдем что-то. Часть кирки А. Часть кирки А. Ну все, наконец-то забросила. Хорошо, что не шумная. Да легко. Теперь давайте умешаем. И давайте. Ужас явный. Дверь открыть. Давайте сейчас проверим, может, что-то из этого может быть в шкафчиках. В шкафчиках нет. Здесь, может быть, часто очень попадается тут и шпилька. Иногда попадается. Так, значит, я понял. Это должен быть вот этот круг. А ты можешь это уйти? Черт. Какого черта? Вы вообще видели, как я
резко это сделал. У меня целый инвентарь предметов. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. В принципе, вы все знаете логику метели. Но если кто не знает, ну, вы, в принципе, уже видите на экранах у меня саму метель. Тут была отвертка. Болторез. Значит, я знаю, где будет улом. Да. Так, давайте спустим. Там шпилька. Нам осталось сделать так. Гаечный ключ. И давайте сделаем вот так вот. Накрываем. Целый набор у меня. Ну, в принципе, не знаю, как. Я знаю. Твою же мать. Ну-ка, давайте, ну-ка. Мне явно круто. Мне явно вы вообще видите, как он вот так вот эту логику. Это логика из-за этого вот так вот монстра. Этот монстр дает логику. Если логика маленькая здесь, он... Да, смотрите, вот эта логика он несет тут и... Тут, наверное, будет рычаг. Там... Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, вам показалось. Ух. Я знаю, что тут будет. Раз, два, три. Рычаг. Ну, нам осталось забрать оттуда засов. Ой, вообще дверной засов-то скоро. А где дверной засов? Вот он стоит. Дверной засов. В принципе, ничего нам не нужно больше. Нам нужно это. Черт. Ну-ка, давайте на всякий случай присядем. Давайте. Давай, быстрее. Ой, давай. А ну, живо открывать дверь. Он сейчас начнет ее выламывать, эту дверь. Ладно, пока он эту дверь выламывает. Рычаг не нужен. Не. Где ты, черт возьми? Рычаг нужен. И что? Все понятно с тобой. Все, всем пока. И сегодня мы прошли голову метель.